Какие, Илюшенька, родники! Защити землю русскую! Богатырь свет Илья Муромец! Во-первых, здравствуйте. Заходите, садитесь. Ольга Ярополковна! Принеси 4 водички колодезные. С газом без. Без. Так, я вас слушаю. Илюшенька, защити землю русскую! Печенеги Козюльск захвати! Змей-Горыныч супостат 2 села сжег! Так, стоп. Давайте без самодеятельности. У нас теперь организация коммерческая. Вот наши прайсики. Почитайте. Все честно, чисто. Не то, что у этого Черномора с его вышибалами. Это что? Изгнание супостата 1000 целковых. Это усмирение Горыныч. 900, что ли? 800. Это еще до кризиса. Илюшенька, ну нет у нас таких денег. Ну откуда они? Мы же бюджетная организация. Ну и что? Идите спонсора найдите, мецената какого, не знаю. Проведите акцию, концерт благотворительный. Я бы рад помочь бесплатно. Но я ж не могу. У меня организация. У меня расходы, вон, оргоборудование. Это кольчуга, шлем, меч, амортизация коня. Я налоги плачу. 13% Владимиру, князю. Ну, нет у нас денег, а? Защити землю русскую, ну, в качестве пиара. Так, я вам не Собчак, мне пиар не нужен. Сколько я этих благотворительных уже акций проводил. Фестиваль молодого гусляра, помните? Я. Хор турецкий из Израиля привозил. Потом это Новгородской школе богатырского резерва помогаю. Ага! Мы за Олежки Поповича пойдем! Вот он землю русскую защитит! Я тебя сейчас сам Иди к нас по своему! Только он в прошлом месяце половцев не добил, вернулись, всех девок попортили, 2 города сожгли. У меня качество, гарантия. ИП Муромец. Ваша стабильность, наша забота. Илья Васильевич, из Рязани платежка пришла за Идолич Поганых, первая часть. Ну вот, с кем приходится работать. Только половину оплатили. Илья Васильевич, а может, по безналу? Не, знаю ваше госпредприятие. Вы сначала в Орду перечислите, потом на Кипр, и только потом в центральной сберегательной казне получать. Слушай, у нас после яблочного спаса финансирование увеличится. Так мы тебя в смету внесем. Да, 2000 дадим. Где? После спаса? Разберусь с вашими печенегами. Завтра встреча с князем. Послезавтра день богатыря, мы не работаем. Во вторник. Ждите. Тихо, встать, тише. Ну что, ламинат царапаете зря. Давай, ступай. Ну, все. Илья Васильевич, к вам Турсунбек. О, зови. Ну, как они, Илюша? Платят. Но 1000 всего. Слушай, зачем так мало, а? Мало, но все пополам. Вам 30%, мне 70%, и вы из Козюльска уходите. 30%? За 30% мы всю Слобода потоптаем. Хорошо. Вам 35, мне 65. Тогда мы все по севу пожжем. Хорошо. Вам 40, мне 60. И сарай сожжете. Илья Васильевич, умоляю, можно мы хотя бы, ну, бояр в реку покидаем, а? В другой раз. Пока сарай. Ну, только из уважения к тебе, а? Аз, если... Слушай, Илюша, можно мы хотя бы собаку повесим, а? Нет, сказал! Зачем кричишь? Деспот есть! Иди работай! Гастробайтер. Устал. Тяжела доля богатыря русского. Да куда же денешься? Кто ж, кроме нас, за землю, за русскую,